Добрый день, уважаемые пользователи портала LadyCoupon.ru. Сегодня мы определим 6 пар, которые пойдут на спектакль «Без слов» Егора Дружинина «Всюду жизнь». За билеты готовы были побороться 382 участника, и у нас ровно столько же билетов в этом стеклянном сосуде с номерами купонов возможных победителей. И сейчас вытянем 6 счастливых билетов, которые определят победителей. Первую пару билетов заберет номер купона 7XV4JN. Следующими будут G2GTC3. Третья пара билетов 9V9F7Y. Четвертый номер купона 68GUGF. Пятый победитель E96DIP. И последний, кто же им станет? Это обладатель купона с номером ZTFNI4. Поздравляем! Благодаря промо-акции от Lady Coupon и RU Arts Project у вас появилась возможность совершенно бесплатно посетить спектакль Егора Дружинина, который будет проходить 20 декабря и 2 января, начало в 7:30. Адрес и результаты указаны на странице промо-акции. Не забывайте посещать наш сайт, а также читать нас в социальных группах. Победители, проверяйте почту, там вся информация о полученных билетах. Остальным участникам желаем удачи, всего вам хорошего, до свидания.